не решая последующие поколения удовлетворять свои. Благодарю за внимание. Мы сегодня обсуждаем достаточно узкий вопрос, который называется «Готовность к сезону 2022 года». А что касается вопросов развития ключевой отрасли, ну, это тоже можно было бы обсудить, но, наверное, немножко в другом формате. Давайте так. Туристические маршруты, объекты размещения, безопасность наших туристов, безопасность, связанная с обеспечением их питанием, борьба с контрафактом, борьба с тем, чтобы люди не тонули. Я вот прочитал информацию МЧС. У нас 21 человек погиб, правильно? 20 человек погибло. Вот вы в своем докладе сказали о том, что у нас нет станций, спасательных станций. В информации министра немножко другая история, нет? Как это у нас нет спасательных станций? А те отели, которые работают, разве за ними пляжи не закреплены? Разве в штате отелей не должны быть спасатели? Безусловно. Разве у них не должно быть спасательных средств, людей, которые несут ответственность за это? Просто мне интересно знать, что у нас там происходит. Аслан Георгиевич, в средствах на пляжах, которые прилегают к местам размещения, гостиницы и отели, конечно, есть спасатели. Речь шла о муниципальных городских пляжах. На данный момент, по нашей информации, ни на одном городском пляже в Республике Абхазия не работают спасательные станции. Это не вина МЧС, это полностью зона ответственности глав администрации городов и районов. Хорошо. Чуть позже будут выступать главы администрации. Они на этот вопрос, наверное, нам ответят. Теперь, Тимур Владимирович, у меня вот такой вопрос к вам. Сколько денег было инвестировано в отрасль в 2021 году? Вот новые здания, сооружения, места размещения, это же какие-то деньги тратятся. Ну, какой объем инвестиций прошел в отрасль, сколько рабочих мест создано в отрасли? Ну, на данный момент мне сложно ответить, потому что инвестиции у нас считаются тяжело, и я цифру не могу назвать. Цифру инвестиций в туристическую отрасль. Но вы же сказали о том, что в Гагаре, значит, вводится новый объект, там 200 с чем-то мест. Да. А если мне не изменяет память, вы сказали о том, что в Бамборе новый объект. Вот сколько у нас новых объектов, количество койко-мест, какое количество людей там будет работать. Это же элементарные вещи, которые мы должны знать, это же ваша отрасль. Как это так? Инвестиции плохо считаются в отчетности, в строительных работах, в проектах, которые утверждаются, эти суммы должны быть. Или я что-то неправильно понимаю, Джансук Бей? Не должно быть это. Это должно быть в территориях, а вы должны взаимодействовать с территориями и знать, что делается в вашей отрасли на каждой территории. Мне кажется, что так должна быть построена работа. Или не так, уважаемые коллеги? Так, да? Не знаем, значит, сколько, да, Тимур? Плохо. Вот вы человек загруженный, у вас ответственный участок работы. Вот найдете время, вам это будет интересно и полезно. Там, где строятся все объекты, объедете, договоритесь с главами. И вот себе возьмете на пометку. Вот в этом году сделано столько-то, в планах такие-то вещи. Это то, что необходимо контролировать. Вы в своем докладе сказали о том, что с 2019 года по 2022 год количество койко-мест увеличилось на 60%. Ну, потом какое-то объяснение было, да? Ну, так же невозможно, такого же не бывает, чтобы за 2 года увеличилось на 60%. А ну, поясните мне. В Абхазии это возможно? Эти объекты не существовали и в 2019 году. Может быть, вы термины перепутали? Я в конце уточнил, что это благодаря пересчету. То есть они существовали... Они не могли увеличиться благодаря пересчету. Благодаря пересчету
эти сокрытия могли быть выявлены. Мне так кажется. Но это термин налоговая служба, я не могу себе позволить. Значит, знаете что, коллеги? Вы давайте смежные термины осваивайте, ладно? Чтобы мы говорили на одном языке. Министерство и ведомства, скажем так, должны охватить всю территорию. Если добросовестно работать, такой картины быть не должно. Хорошо, что в 2021 году эти вещи были выявлены. И я полагаю, что существенный прирост поступлений в виде налогов имеет место быть. Потом вы будете выступать, министр, наверное, скажете. Вот эту работу, для того, чтобы не повторить ошибки, которые были до 2019 года, Тимур, вот то, что строят сегодня, где строят, все стройки контролируют, о стройках знают главы территории. Так не бывает, чтобы они об этом не знали. Мы как-то на эту тему говорили. Тогда речь шла о сельском хозяйстве, какие инвестиции в район. Примерно такой же ответ дали руководители района. Я сейчас такой вопрос им задавать не буду, потому что знаю, что сейчас ситуация они уже владеют. Правильные выводы они сделали, и там до любой копейки то, что инвестируется в район, конечно же, они должны знать и знают. Поэтому в течение месяца все обойдете своими ножками, с главами, возьмете все на учет, посчитайте, сколько денег было вложено в прошлом году. Когда будем подводить итоги туристического сезона, нам об этом расскажете. Теперь о развитии туризма как отрасли. Это имеет отношение к ряду министерств, не только к вашему, в целом к правительству. Это то направление работы, которое необходимо развивать. Это безальтернативная для нас история. Поэтому в последнее время мы смещаем акцент, пытаемся решить вопрос, связанный с изменением режима и на государственной границе, потому что это является серьезным препятствием. И вопросы, связанные с открытием воздушного сообщения, вопросы, связанные с налаживанием морского сообщения, вопросы, связанные с привлечением инвестиций в страну, в том числе в туристическую отрасль, вопросы выделения мест развития туристических кластеров. Эти вещи прописаны в нашей программе, и это масштабная работа, которая нам предстоит в перспективе. Но это немножко другое. Механизм живой, его нужно развивать, территорию свою надо очень хорошо знать. Вы тут заметили в своем докладе о развитии сельского туризма, так это вы, по-моему, назвали, да? Да. Очень востребованная история у наших соседей в Сочи. Небольшие симпатичные фермы, в котором в красивых достаточно условиях содержат коз, барашек, чистенько так. Якобы козий сыр, якобы козье молоко, якобы натурпродукт, ресторанчик, 10-15 человек работающих, и едут туда по записи. Козы все пронумерованы, аккуратные, симпатичные, и люди на этом зарабатывают деньги. У нас ни одного такого объекта нет, насколько я знаю. Это небольшие деньги, на это обратить надо внимание. Еще один вопрос, который я хотел бы задать. Сколько в стране за прошлый год или в этом году будет организовано кемпингов, автокемпингов? Это же небольшие вложения. Есть у нас примеры, хоть какие-нибудь? Сейчас это будет иметь развитие. Я помню, в моем детстве в нашем селе 2 площадки. Были просто 2 площадки, подвели свет, там был колодец, деревянный туалет, и все лето люди там жили. Это направление у нас как-нибудь развивается? На данный момент есть 2 проекта, но они... Реализованный проект есть хоть какой-то, который будет работать в этом году? На данный момент такого объекта нет. Плохо. Плохо. Это плохо адресовано вам и руководителям территории. Это плохо. Это то, что мы могли бы себе позволить, если бы на эту проблему обратили внимание. Это небольшие деньги. Это вот режим, лайт-режим в работе. Не спросят, может, и не придется отвечать.
Просить деньги в Сухуми же проще, чтобы мозги свои завести и на территории что-то сделать. Это же проще прийти, попросить, зайти, к примеру, потом к президенту, потом еще куда-то, там какие-то деньги забрать, а пустующие территории огородить деревянным абхазским забором, даже это будет востребовано. Флаг какой-то поставить, туалет, сказать, вот вам кемпинг. В каждом районе таких должно быть несколько. Как мы это могли упустить из виду? Почему это не сделано? 2 миллиона пусть обойдется одна площадка. У нас профицитный бюджет складывается, да? Да. Куда планируем профицитные деньги вложить? Как будем вносить изменения, нужно будет восстановить средства, которые направили на выплату материальной помощи, пустяки, ну, там, другие расходы. Предусмотреть такие вещи. Несколько площадок сделать в стране. Посмотрим, что из этого выйдет. Думать надо о развитии. Садись, Тимур. В следующий раз будешь выступать. Более интересно. Договорились? Вам не понравилось? Нет, мне не понравилось. Если ты думаешь, что кому-то понравилось, к счастью, мало кто слушал тебя, сильно ошибаешься.